Евгений Вестник. О, бедный мой язык родной! О, бедный мой язык родной! О, прелесть русской речи чистой! Кто не глумился над тобой? Шпана, чиновники, лингвисты. Кто бедолагу не ломал, не выворачивал, не мучил, облегчить, начать, взад принял, правы сочувствовать подключил? Ну ладно б жулик или вор, или алкаши, наркоманы, но педагог, но прокурор, но диктор из телеэкрана. Рабочий и интеллигент родную речь как шавку лупят. Осужденный и инцидент правы сочувствовать оглупят. Ну ладно б только бюрократ, кувшинное тупое рыло. Но журналист, но депутат язык недавно исказили. От сердца я хочу воззвать, кто сын России верный. Пора не начать, а начать язык наш очищать от скверны. Друзья, следите за собой, когда по-русски говорите. Ведь это наш язык родной, его для внуков сохраните.